река, ребят. Мне надо спуститься и перейти вон там, вроде пологий берег. Там подняться. А в остальном все кругом такие вот крутой подъем, в общем. Бывало на Буране я проскакивал, делал переправу там лопатой все. Потом разгон возьмешь и вот так. Так, ладно, сейчас здесь как-нибудь спущусь. Надеюсь, наледи нету на реке. Ну вот такое утро, вон там восход начинается. Зайчишки бегают. Сегодня холодно ночью было, вон там прям тропили они. Ну один и тот же может максимум 2 зайца бегают. Ладно, идем вон тудым. Целое ведро приправы, говорю, привады. Ну, потихоньку буду ставить капканы, потом меньше будет. Так, опа, задним ходом спустился. Тут тоже зайчишка, опачки. По реке как бегали. Так. Утро наледи. Да, здесь уже как бы приметил давно. Норка пробежала. Норка бегает. Вот сейчас надо этот подъем еще как-то взять. Очень хорошо как-то. В таежных речках берег везде такой, блядь. Ну вот примерно так, ребят. Фух, потом вон туда пойду и по сосновому лесу дальше. Газку. Газку, газку, газку. Ой. Все держит. Палку взял. Палку-выручалку. Отбивать вот этот тукта или что называется. Все это висит. Капитально, конечно, бля. Ельника совсем хреново. Опа. Ничего. Пойдем. Вот так вот. О, жарко становится. На улице минус 25. А начнешь идти. И становится жарко. Вот здесь пройду. Небольшой перекур. Насторожил, это уже 7-й капкан. Такие коробки. Раньше на Буране такие коробки делал дома, потом на Буране раскидывал по просекам, где стоят капканы. С одной стороны удобные, но если будете делать, ребят, коробки, квадратные не делайте, сделайте треугольник. Квадратные вот уже как бы я треугольником поставил. Не знаю, видите, надеюсь. Вот. А если я нормально вот этот квадрат, ну, ровно поставлю, потом снег набывает сверху, много снега будет, и он хоп, как-то умудряется перевернуться, ну, на бок ляжет, и там, в общем, капкан у вас, в общем, может там, как сказать, холостую сработать, или же что-то нехорошее будет. Один конец закрыл лапником. Здесь, по этой просеке, за всю осень я вообще ни разу не прохожу. Здесь сырое место тоже. И
не стараюсь тут ходить. Вот. А если, скажем, вот где я хожу, можно мхом осенью все закрыть. Ну вот эти шесты уже начинают тоже подгнивать. В будущий сезон, если буду охотиться, все надо уже по-новому сделать. Вот. Это много лет уже тут висит. Несколько лет уже, лет 5, наверное, вообще я сюда капканы не ставил. Вот привады вот маловато взял. Капканы запас еще взял, а привады мало. Не ожидал, что так много тут капканов. 7 штук уже есть. И там, наверное, еще не помню сколько штук. И хочу еще 4 штуки поставить. Если хватит вот привады. Там след. Вот след. Ходит это куница. Вот, одна. Много уже параллельно просеки идет. Где-то ныряет, там ищет под снегом что-то. Не знаю, что-то находит или нет нам. Бедолаги тоже. А птиц вообще нету. Вообще даже рябчиков нету. Вообще ноль. Вообще ноль. Все ушли. Все. Поголовно. Разом взяли и ушли. Весной придут. Ни одного следа нету птичьих, ни одной лунки, там где-то что вот где-то лунка была, старая лунка. Нету ничего. Просека тоже зарастает. Вот этот вот березняк вот выходит и все. Не чистили уже давно тут. Иду вон оттуда. Долго стоять, как бы прохладно, а когда идешь нормально. Даже вон без перчаток, без рукавиц. В принципе, терпимо. Даже и 25 градусов можно ходить. Только ходить, но не стоять. Встанешь, замерзнешь. Моментально. Синицы появились. Хоть какие-то птицы. Смотри, по какому месту иду. Тут вообще тоже вот иду и вспоминаю вчерашний покатушку на Буране. Тут капец даже. Вот дерево сломалось. Бугорки вот эти. Ямы метровые. Как же не жалею, что я вчера буран там оставил. Вообще не жалею. Вот, смотрите, какие ямы. И вот это все надо проехать, чтобы не застрять. А застрять очень легко. Вот так нырнешь и куда-то зависнет, гусеница так крутится, и все, он не едет. Он на весу будет там. Что-то где-то один капкан вроде пропустил, или я еще не дошел. Что-то долго уже иду. Так. Короче, на обратном пути мне придется зачесы делать. Вообще уже заросло, во-первых. Просека нечищенная. Вот что я чистил, это все уже зачесы заросли. Там как бы дерево растет, кора вот так закрывает зачесы. Все висит, блин, снег. Немножко облачно. Такая вот хорошая погода. Ветра нету. А придут дни, когда вот этот ветер поднимется к весне в основном. В феврале вот, начинается метров 10-15 метров в секунду. И вот это все еще пока не замерзло, вот он начинаешь шевелить. Ты идешь, как будто ты, я не знаю, пурга. Все сыпется. Деревья ломает. Да и так сейчас вот будет висеть вот этот снег. А весной еще может даже и прихватит льдом. Очень много снега на деревья. Прям наполовину будет ломать. Очень много так ломает деревья. Вот. Ну тут следов вообще тоже никаких нету. Да, мало следов. Совсем мало. Перекур. В общем, я уже развернулся. Все. Закончил. На этой просеке все капканы насторожил, что было.
И добавил еще 4 штуки. Один капкан, короче, пружина там плохо срабатывает, обратно в избушку отнесу. Вот хлеб в кармане был, в кармане и то замерз. Сало еще есть, но не буду. Здесь чищенная просека. Вот тут. Вот моя лыжня. Сейчас по своей лыжне буду обратно идти. Сейчас вот прошел метров 20, наверное. Место искал, где чай пить. Вообще катится хорошо так. А по целине, так идешь так. Трудновато. А сейчас уже газку только. Вот. Здесь чищенная. До квартального просек столба. До кварталки. Оттуда уже начну я зачесы там делать. И местами, может, где-то срублю гнутое дерево. Там берез очень много там. Вот. Ну, встретимся уже в избушке, ребят, встретимся. Сейчас пью чай. Ну, снимать нечего совсем. Надежда есть, потому что одна куница, вот тут ельник, одна куница. Следы были, есть-то есть. Не свежие, но есть. Она, значит, где-то тут будет еще этот маршрут проходить. Возможно, и залетит на наш капкан. Кроме этого, птиц вообще не видел. Даже лис нету. Но лис нету, это хорошо. Если куница попадет уже... Бля, бывает, они тоже куниц дергают. Вообще враги они, эти лисы. Гнезда там все вот дербанят и охотникам постоянно мешают, все воруют. Вот. Ну, примерно так. Вот такое чаепитие. Сейчас уже пойду в сторону избы. А там посмотрю. По времени, там еще надо мне заготовить дрова. И может от избы еще 3 капкана поставлю. И там 3 коробки у меня. Вот это там надо насторожить. И еще 2 капкана еще возможно новых поставить. В принципе, от избы недалеко. Можно и даже с фонариком, без разницы. Он недалеко. А сейчас надо мне обратно идти. Дел еще много. Чистить. Отмечать вот это все. Зачесы. Просто там местами, в некоторых местах вообще теряешь. Просеку теряется. Просека. И, скажем, когда сумерка уже вечером, ты не найдешь. Это не очень хорошо. Ладно, продолжаю я чаепитие. Сала не буду. Этот мерзлый хлеб съем еще. Смотрите, рябина до сих пор еще есть в лесу. Таких кустарников много. И наверху там птицы клюют, а нижняя вот так вот висит. Бля, оказывается, волки тоже хорошо питаются этим. Я вот сейчас по следам ходил, когда тулана искал. Они тоже этой рябиной питаются. Вот так. С печки дым идет еще. Парю сейчас поддам. Немножко добавлю дрова и быстро загорится. Ну вот. Все. Так. Дошли. Самое приятное это когда снимаешь лыжи, еще когда с ружьем, там, ружье, рюкзак, там, на целый день продукты берешь, даже и с ночевкой, когда надо отдохнуть. Там вопрос был в комментариях, но это уже давно вопрос был. Может, зимой тоже какой-то
Не помню, в каком году. Сейчас вот вспомнил, иду и считаю, сколько капканов я вот сегодня насторожил. Вот сейчас. Пошел я 8 часов. Сейчас посмотрю время. 8 часов утра пошел. Так. Время, час времени. Ровно час. 5 часов ходу. За 5 часов туда и обратно. Шел не спеша, как бы. Ну как не спеша? Нормально шел. Местами разгонялся, местами там зачесы делал. И за эти 5 часов я насторожил, если не ошибся, 17 капканов. 13 капканов у меня уже там были. И еще 4 капкана добавил. Это времянки. Я там поставил, а в конце сезона я убираю. Потому что там, может быть, даже и другие охотники будут охотиться, ходят. Кто его знает, может и возьмут, снимут капкан. А где я знаю, что вот тут не пройдут, там я оставляю. И, ну, в принципе, не крадут. Не крадут. Но все равно. Дальше поставишь, ближе возьмешь, как говорится. И вот в комментариях там мне задавали вопрос, Олег реально говорит, 1000 капканов поставить. Мне 1000 капканов поставить или же вообще в реальности? 1000 капканов. Это, знаете, такое количество капканов. И чтобы это все поставить, это надо такие масштабы леса, троп. Хорошо, когда есть просека очищенная, есть дорога, где можешь ты на буране проехать, ставишь, едешь, ставишь, едешь. Капканы не надо на себе тащить, приваду не надо тащить. И на 1000 капканов, блин, целая туша коровы надо, гнилого мяса, наверное, 100 килограмм. Представляете, это если вот еще снег не держит, и каждый день вот ты ставишь, вот, ну вот сейчас 5 часов прошел, через 2 часа уже, уже стемнеет, можно сказать. Скоро уже будет темнеть. И $17 капканов, которые вот я сегодня поставил, у меня уже стояли. Уже не надо там шесты там где-то искать, там срубить, поставить, прибить. Еще лапники там, капканы привязываешь, приваду привязываешь. Это, считай, на один капкан минимум полчаса уходит. Минимум полчаса. За сезон, вот в конце февраля охота уже заканчивается. Вот я, если начну 1000 капканов ставить, у меня, я не знаю, в конце февраля закончу я это. Это для меня нереально. Это очень много. Может быть, в Сибири, кто вот настоящие промысловики, вот с осени до весны они охотятся, может быть, они ставят 1000 капканов. Эти кулемки, если делать, то вообще жесть. Здесь именно этим заниматься этого не стоит. Кулемки это делать, это труд, лишний труд, это лишние силы тратить, время, труд, это бестолково все занятие. Я вот поставил, в этом сезоне вот решил я, проверим, сколько куниц тут, сколько за сезон я поймаю, для интереса. А чтобы вот каждый год там ставить, смысла я не вижу. 1-2 куницы там попадет, ты сколько раз сюда приезжаешь, бензин тратишь, время тратишь, силы тратишь. Ну, понятное дело, там физзарядка, свежий воздух. Но любое дело должно давать какой-то доход. Любое дело. Хоть этот промысел, хоть осенняя охота. Все должно давать какой-то вот, как сказать, доход. Куница сейчас дорогая. 5500. Это хорошие деньги, если попадет.
Может быть, окупится и топливо, и... Короче, аккумулятор разрядился. Видеокамера не выдержала мою болтовню. Я и забыл, про что говорил. Что-то там выгода, не выгода. Вот. И реально, блин, когда вот так... Ну вот, если взять прошлый год. Я сюда не приезжал зимой. Капканы ставить. Ставил возле первой избы. Но он недалеко от села. Как бы можно ездить. Там бураниться, будь здоров. До июня там бураниться будет. Всю зиму ездят. И один, второй, третий раз сезон прошел. Вообще ни одной куницы. 0. И это невыгодное занятие. Ты без выгоды. Некоторые будут там писать, как сказать, но, знаешь, вот идешь на рыбалку, я пошел ради удовольствия. Или я ставлю капкан ради удовольствия. Ну какое удовольствие может быть, ребят? Честно, вот я в этом не вижу удовольствия. Когда ты целый день или всю зиму ходишь и вообще результат 0, от этого удовольствия не будет. Что и осенняя охота, вот скажем, ты ходишь с ружьем каждый день, выходишь на охоту и с целью добыть кого-то. Но бывает сезон, что вообще дичи нету. И ты опять же в минусе. Так что не знаю, ребят, насчет 1000 капканов. Это сила воли надо, крепкое, очень крепкое здоровье, выносливость. И, конечно же, с выгодой, чтобы было все это дело. Если 1000 капканов ты поставил и начнешь там охотиться, и 0 результата там, ну это другой сезон, наверное, вряд ли уже поставишь. Интерес теряет человек, просто интерес теряет и все. Вот так. Ладно, сейчас я грею суп, проголодался. Час времени. Где-то на все про все минут 40 я здесь побуду. И, наверное, все-таки еще схожу. Хотя бы 3 капкана. 4 поставлю. Еще. Завтра уже снова на другой берег. Там еще буду ставить капканы. И послезавтра буду идти к снегоходу, и там у меня тоже капканы стоят. Тоже уже буду настораживать. И этим все закончится. Все больше, чтобы еще куда-то на ночь остаться, еще куда-то ставить капканы не буду. Пробно вот так поставим. И в этом сезоне охочусь. Скажем, если не будет попадаться, можно эти капканы оттуда снять. В следующий год другое место поставить. Не знаю. Вроде 1 или 2 штуки куницы бегают. Не знаю, попадет или нет. Посмотрим. Так что смотрите дальше. Еще будут походы у меня сюда. Следующую поездку уже буду проверять. Хотя бы через полмесяца. Ну как получится приехать. Да, хоть раз в месяц сюда приезжать. Вот. А там видно будет. Кто-то залетит или нет. Дрова еще надо заготовить. Дрова. Вода пока есть. Сегодня вечером макароны сварю. Вот этим буду заниматься. Так что иду в избушку. Ну уже темнеет. Вечереет. Скоро уже фонарик понадобится.
Такой ельник. Осенью тут тоже ходил, вам снимал фильмы. Короче, 3 капкана у меня тут стояли. И добавочно еще один поставил. 4 штуки, в общем, здесь. Не знаю, кто-то есть, нету тут. Посмотрим. Ладно, надо идти, пока не стемнело. Дрова еще надо заготовить. Этот капкан как-то неудачно стоит, блин. Вот здесь большой муравейник, вот. И неудобно подходить на лыжах. Понятное дело, когда вот это я делал без лыж, без ничего. Ставил. А сейчас понял, как бы лучше переделать, переставить. Но елка шикарная, могучая, с большими ветками. Вот поэтому, чтобы меньше снегом заваливало, так сюда ставил. Потихоньку иду в избушку. Уже под фонариком. По-другому никак. Стемнело. Быстро темнеет. И снег пошел. Снежок такой. Мелкий снежок. Каждый день, несмотря на этот мелкий размер, блин, снег прибавляется и прибавляется. И вот эти широкие лыжи более-менее спасают. Не так сильно проваливаюсь. Так что, ну, тяжковато ходить, конечно. Ну и еще сегодня осталось дрова натаскать. И все, завалюсь как спать. Капец. Так, тело. Понял. А, дальше. О, запас небольшой. Заначка. Нычка, заначка. Так. Сухие дрова есть, а вот сырые надо вот вытаскать сюда. Брусничный лист, ребят, появился. Вон он. Можно чай заварить. Это полезная штука. Хорошая тема. Я иногда пью. Когда спина болит, там, почки или еще что-то там, но боли в спине. Поясница, я имею в виду. Поясница. Подозрение на почки, там сразу я пью несколько дней. Вот это у меня сушеные есть. Заготавливаю весной. И все. Ой, блядь. Че ты? А ты смотри. Примерзла капитально. И сюда. Примерзла, блядь. Капец. Да, сырые они, блядь. Сырые. Придется, знаете, по 2 можно таскать. А покрупнее уже по одной. Хорошо своя избушка. Все свое есть. Знаешь, что приедешь в избушку, там сырые дрова есть, сухие есть. А когда в чужую избушку едешь,
Дрова надо заготавливать. Хрен пойми, как доедешь ты в эту избу. Вот так. Ну, еще в амбар надо сходить. Макарон занести. Что-то у меня в избушке закончились. Соль надо на завтра. Привада немножко засаливаю. И это солью меньше мерзнет. Ну, примерно вот так. Такой вечер. Такой быт. Вечерний быт. Ну, вот столько дров получилось. О, вполне достаточно. Даже останется. Сегодня ночью 2 раза вставал. Ну, подкидывал. Минус 27 градусов было ночью. И немного дров ушло. Вообще я в трусах спал. Здесь вот тепло выходит, видите? Вот, зайчик вышел. И там еще зайчишка вышел. Вот. Это тепло уходит. Так, ну что, ребят, в прошлом походе осенью, когда я приходил один без тулана, тут сидела мышка. Вот до сюда была рысь. И смотрите, сколько осталось. Горлышко я чуть больше сделал. Думал, там залезут и вылезти не смогут. Вот так поставил. И они сюда заходят. Рис не только кушают, они, что возможно, в рот берут. И как-то умудряются из этой полторашки выходить. Прикинь, они... Я не знаю, ребят. Честно, не знаю. Они, в общем, выходят. И в избушку где-то заходят. Сейчас покажу. Начал, все расскажу и покажу. Они выходят с рисом уже. Бегут где-то в какую-то щель. В избушку заходят. В щель. У меня дверь открыта, в принципе. Они, может, спускаются. В избушку заходят. Вот этот одеяло, старое одеяло. Весь в дырках. Старое уже не... можно еще укрыться или вместо подушки там подложить. Вот здесь она висела, вот тут. В начале фильма вы должны были заметить, вот здесь висела. Я вчера взял это одеяло и где-то вот с горсть такой рис. Все, даже можно увидеть, наверное, вот он рис везде. Вот, на полу. В общем, оттуда с полторашки где-то они сюда поднимаются, и они заначку в этом одеяле, как сказать, копили. Может, еще под матрасом, я не рассмотрел, может, под матрасом где-то еще дополнительно есть. Может быть. Короче, вспомнил я кашу. Если что, я сегодня сварю вот этот крупа пшеничная. Отварю. И вот такой на ужин и на завтрак. Мышеловка сработала, у меня в кладовке была, но мышь не попалась. Здесь старые сухари, прошлогодние, да. Вот. Ладно, все, наверное, на сегодня. Сейчас уже буду отдыхать, ничего делать не буду. Сегодня, как сказать, день прошел с пользой. Как бы насторожил капканы. И завтра буду продолжать этим заниматься. Завтра и послезавтра. Вот, начался снегопад. Такой. Вот эта рогатина, палка. Это очень много воспоминаний с этой палкой. Я просто очень-очень много прошел уже с ним. И он легкий. Просто палка-выручалка. Для упора там можно стрелять, там рогатина. И просто вот когда идешь, вместо упора там вытряхнуть снег с деревьев. Вот. Все, давайте. До завтра. Завтра продолжение следует.